Очень серьезный соперник, поэтому постараемся как можно лучше сыграть, постараемся выиграть, деньги, постараемся проявить все свои лучшие качества. И особенно хотим проверить, как мы можем играть против таких соперников в финале 4, не только команды, но и чтобы ребята проявили свое индивидуальное мастерство как вообще обстановка в команде? Все живы, здоровы, все ли будут играть? За исключением Дима Дорощука, у которого проблема после игр с испанцами, с командой Ларьев, проблема с забедренным суставом. Играть не будет, потому что не тренируется. Болеть, ходить больно, а так все, слава богу, за исключением микротрам как обычно, в нашем виде Но в этом раунде все соперники сильные. Я думаю, э, не стоит особо раз... огорчаться. То, что он попал в Свешпром. Может, посмотрим, как наша тактика будет действовать против этого соперника. Вот. Однозначно команда топ уровня. Ну, мы будем показывать все, что мы способны. В чем сейчас сейчас заострили тренеры внимание при подготовке к Вэшпрому? С начала недели, даже в конце прошлой, мы занимаемся упорно над обороной, потому что очень сильная э, задняя линия, вообще линия атаки у венгерской команды. И очень большое внимание уделяем обороне. Надеемся, что найдем ключ в нашей домашней игре.